когда, когда, когда да. Да вы как, вы как Хорошо. Мы старались не будоражить город. Главная задача была не будоражить людей, потому что что люди напряжены. Сейчас начинаю людей таскать, дергать. мы сейчас все сойдемся на площади, и что из этого получится? Сами, вы, по телефону, ну, вот мы по Надеемся, что это может быть тот пример, когда посмотрит и та сторона, что не надо сейчас политику в городе явно будоражить. Не надо. Оставьте ее в покое, по потому себе. что есть а много других людей. Потом от этого никто вещи, правда не найдет, а пострадавший будет. Зачем это делать? Да. Так я же говорю, как не надо. Ну кто-то бросил, как говорят, ну, кто вообще ну, -то с той стороны бутылку. Так что пойдем как сразу раз прибежал, да? Пантарас. Говорят, где-то как-то оттуда летело. Кто там где-то летел? Вы можете вот Тарас поиграются. Наразить Гонки. Да нет. Просто на эти провокации не надо поддаваться. Сейчас это требует не очередную сессию для чего. Чтобы прийти на сессию, устраивать там дебор, бардак, давить на людей. Так не надо делать. Надо здесь провести, мы должны высказать. А то что же это? Не надо. Не надо. Не надо. Не надо.

вот так, это телевидение южное. Это телевидение городское. Показывают, как есть. Пятого канала вроде нет. Видно, хвыли. Это, это была вроде.